Работа пожарного — спасать жизни, независимо от того, какие. Именно поэтому, когда пожарный Себастьян спас очаровательных щенят из горящего дома, он был потрясен, узнав, что на самом деле он рисковал своей жизнью не из-за собак. На самом деле, как только официально стало известно, кем на самом деле были эти маленькие существа, многие были шокированы, и к тому времени их владельцев нигде не было видно. В конце концов, им предстояло многое объяснить. Он все еще приходил в себя после спасательной операции, когда ему позвонил ветеринар, к которому их привезли. Он ожидал получить сообщение о том, что с ними либо все в порядке, либо они не справились. Он готовился к худшему, но никак не ожидал услышать такое. Ветеринар сказал ему, что животные, которых он спас, на самом деле были не щенками, а животным, которого он никогда раньше не видел. Себастьян был сбит с толку. Не собаки, кем они были. Себастьян был преданным своему делу пожарным более 18 лет. За это время он спас множество людей и животных, но ни у кого не получилось истории, подобной его последнему спасению. То, что случилось с ним некоторое время назад, было весьма примечательным. Даже его коллеги никогда раньше не испытывали ничего подобного. Когда на пожарную станцию поступил вызов, они поняли, что нельзя терять ни секунды, и Себастьян со своей командой приступили к действиям, оказавшись на дороге через минуту. Когда они прибыли, оказалось, что огонь исходил с крыши относительно большой виллы, непосредственно не примыкающей ни к каким другим зданиям. Хорошей новостью было то, что вероятность распространения огня на другие дома была минимальной, но плохой новостью было то, что они уже могли видеть, что пожар не удастся потушить вовремя, пока дом не сгорел дотла. К этому моменту из дома еще никто не вышел, так что Себастьян знал, что ему нужно войти сейчас, и если он хочет потенциально спасти чью-то жизнь. Он хотел быть уверен, что в доме никого нет, и если внутри кто-то был, он был полон решимости спасти его. Он немедленно приступил к делу. Он взломал дверь, вбежал в дом и первым делом проверил спальни наверху. К счастью, там никого не было, и он быстро спустился вниз, потому что жара становилась слишком сильной. Благодаря своему многолетнему опыту он знал, что делает. Он быстро поискал внизу какие-либо признаки жизни. Пламя начало разгораться сильнее, и с каждой секундой огонь становился все больше. В то время, когда дом сгорел дотла, Себастьян разговорился с соседями. Он хотел быть уверенным, что подал правильный знак. Он никого не видел внутри, но хотел получить подтверждение того, что его решение подать знак было правильным. Соседи сказали, что понятия не имеют, где находятся хозяева дома. Одна соседка даже видела их в тот же вечер, и когда она ложилась спать, в доме горел свет. Так как же их могло не быть в доме? Было ли это чистой случайностью или происходило что-то еще? Когда Себастьян рассказал им о щенках, которые ему нужны, брови у них поднялись еще больше. Насколько им было известно, у семьи не было никаких собак. Так почему же в доме оказался ящик с этими маленькими животными? Они пару раз пытались дозвониться до семьи, но те так и не взяли трубку. Себастьян записал номер, чтобы повторить попытку на следующий день. Обычно подобными случаями поджога дома занимается полиция, но Себастьян хотел поговорить с владельцами о щенках. Примерно через полчаса щенков забирают и доставляют в приют для спасения животных, где их осмотрит местный ветеринар. Себастьян считал важным, чтобы за этими животными должным образом ухаживали. Он хотел быть уверен, что у них все хорошо. Здесь они будут оставаться до тех пор, пока, как мы надеемся, их не заберет владелец или пока их не отдадут на усыновление. Себастьян думает, что это последний раз, когда он это слышит, но он не мог ошибаться сильнее. Себастьян этого не предвидел. Что было не так? Тем временем сотрудники скорой помощи осмотрели Себастьяна на предмет каких-либо травм. К счастью, после осмотра в машине скорой помощи было установлено, что Себастьян не получил серьезных травм из-за того, что попал в горящий дом, и он может снова отправиться домой. Той же ночью пожарная команда решила вознаградить его парой дней оплачиваемого отпуска, чтобы он мог полностью восстановиться.
Но, как оказалось, эти дни нельзя провести в покое, так как на следующее утро его будет звонок из Центра спасения животных. На взгляд Себастьяна, звонок раздался слишком рано, но как только он снял трубку, то мгновенно забыл о своем гневе. Человек на другом конце провода из спасательного центра и хочет проинформировать Себастьяна о ситуации. Себастьяну не терпится узнать, как поживают животные, которых он спас, и он более чем счастлив ответить на звонок. Спасатель продолжает рассказывать о состоянии животных. Животные все еще немного шокированы, но, похоже, у них все хорошо. Все они находятся в стабильном состоянии, и животные наверняка полностью выздоравливают. Себастьян не мог не заметить, что человек на другом конце провода продолжал называть щенков животными. Прежде чем Себастьян успел спросить об этом, спасатель продолжил, сказав, что владелец животных из горевшего дома еще не объявился. Спасатели связались с полицией, но они также пока не выяснили, кто были владельцы. Но было кое-что еще. Спасатель продолжает рассказывать эту новость. Ветеринар определил, что животные не являются щенками. Они не уверены, кто они такие. Трудно сказать, поскольку они все еще находятся в зачаточном состоянии, но существует множество теорий. Себастьян в таком же замешательстве, как и они, но он старается помочь, как может. Себастьян не обратил на это особого внимания во время спасения из пожара. По его словам, они показались ему щенками. Ветеринар пришел к выводу, что кем бы они ни были родом из Соединенных Штатов или даже Северной Америки в целом. Скорее всего, это были дикие животные, но как они сюда попали? Себастьян более чем немного удивлен выводами ветеринара, но он мало что может с этим поделать. Этот звонок был не из Центра спасения животных, а скорее из полиции. Они хотели, чтобы Себастьян зашел и ответил на несколько вопросов. Они мало что ему рассказали, но подтверждают, что речь идет о сгоревшем доме и животных, и это определенно связано с ним. Себастьян не теряет времени даром и отправляется в полицейский участок. Оказавшись там, он обсуждает ситуацию с офицером, больше не желая оставаться в неведении. Детективы разговаривают с ним и сообщают, что они обнаружили причину пожара или, еще лучше, кто устроил пожар. Этот пожар не был несчастным случаем, и полиция была уверена в этом. Это было новостью для Себастьяна, но он позволил им продолжать попытки выяснить, какую роль он сыграл во всем этом. Хотя у полиции было немного информации, они знали, что пожар был устроен намеренно, или, по крайней мере, сильно подозревали это. Полиция побеседовала со всеми соседями, окружавшими сгоревший дом. Один из соседей вспомнил, что хозяева дома загрузили свою машину пожитками и умчались за несколько минут до начала пожара. Сосед видел, как начался пожар, и сообщил об этом. Сосед продолжил, сказав, что они наблюдали за владельцами дома с тех пор, как те переехали. Сосед, следивший за владельцами, смог опознать их и машину, на которой они ехали. Владельцы были задержаны тем утром в городе, расположенном всего в нескольких часах езды отсюда. На самом деле они не разговаривали, но ходило множество возможных связей и теорий. К сожалению, улики были сожжены. По большей части полиция могла прийти к выводу, что владельцами дома были не счастливо состоящая в браке молодая пара, а скорее пара преступников, работавших в крупных масштабах в международной преступной группировке. Они использовали свой дом в качестве места встреч и распространения своей продукции благодаря своим связям. Полиция была почти уверена, что эта пара занималась всем, от вымогательства до незаконного оборота наркотиков и контрабанды. Одна из их последних партий продуктов была полна исчезающих видов животных. Вот тут-то позже и пригодилось бы спасение Себастьяна. Щенки собирались стать звездами. К несчастью для пары преступников, закон наступал им на пятки. С таким количеством приходящих и уходящих в их доме бизнес процветал, что, конечно же, привлекло внимание властей. Именно тогда преступники совершили свою самую большую ошибку, которая привела бы к тому, что их поймали. Пара решила собрать вещи и съехать. Они сожгут дом со всеми уликами внутри, как только будут готовы уйти.
И, к сожалению, им действительно удалось осуществить этот план. Они на какое-то время скрылись, и дом сгорел дотла, забрав с собой большую часть улик. Хотя у полиции было несколько теорий о том, чем именно занимались преступники, на самом деле ничего нельзя было сказать наверняка, поскольку улики были сожжены дотла. Но была одна вещь, которая могла поправить дело или сорвать его. Животные, которых спас Себастьян, могли стать ключевой уликой, необходимой им для поимки преступников. Детективы поблагодарили его за помощь в расследовании, но он еще не закончил с этим делом. Большая часть улик была сожжена вместе с домом. На стоянке для улик было несколько интересных животных. Именно эти экзотические дикие животные доказали бы действия преступников и посадили бы их в тюрьму. Когда пара успешно отправилась в тюрьму, они решили поговорить, и благодаря свидетельствам животных им удалось привлечь больше внимания международного сообщества, что вынудило их свернуть свой бизнес. И, наконец, выяснилось, что эти животные на самом деле были детенышами австралийских вомбатов, находящихся под угрозой исчезновения.